Музей і по третє, сьогодні у нас у місті проходять урочисті заходи, присвячені Дням Європи в Україні. Ми певним чином вирішили поєднати і сумістити ці святкові події. День музеїв і ніч музеїв ми об'єднали у такий музейний вечір, і він весь у нас сьогодні пройде у контексті європейської культури. Сьогодні до вашої уваги, до вашого задоволення. Тут будуть виступати театральні і танцювальні колективи, музичні колективи. Програма сьогодні буде присвячена європейсь... реконструкції європейської історії, реконструкції театральній, реконструкції бойовій, реконструкції європейських танців різних часів і народів. І відкриє наш музейний вечір. Творческие объединения охоронці Спасчины Радемир Миллер и Тетяна Чегрин. Прошу. Зачем ты пришел? Я пришел избавить мир от этой ночной туманной мглы, от сумрака столетий. Я пришел разорвать черный саван, которым ты окутал землю, Слышишь? Пробил час. Пробил час. Я долго ждал на перепуте этих последних страшных слов. О том гласит старинное предание. В перекрестке дорог стоит древний жерт. Он предназначен тому, кто решится вступить в поединок с незнакомцем. Там. Перед алтарем он долгие годы ожидает человека, который дерзнет принять вызов. Ты дерзок и смел, раз принял вызов. Но тот, кто слишком близко подходит к жертвеннику, рискует сам занять место жертвы. пришел погубить меня. А я предлагаю тебе союз. Вместе мы создадим могущественный орден. С высоты своего величия мы будем взирать на падшее человечество. Людьми, доведенными до отчаяния, легко управлять. Послушай, ты был одним из нас. А девизом рыцаря всегда были отвага и милосердие. Милосердие? Ты, кажется, озабочен спасением людей. Что ж, спасти их может лишь твердая воля единого вождения. Встань под мои знамена, моем родовом замке немало бесценных сокровищ, среди которых одна. Мы вступили на путь священной войны. И в этом мы видели свой... Сегодня очень интересный день. Как-то в одно событие соединили и День музеев, и День Европы, но праздник великолепный, потому что быть славянами Киевской Руси и не чувствовать себя европейцами, это просто невозможно, потому что европейская цивилизация, она иногда рикошетом от нас самое лучшее свое же забирала. Это французский, который привел к европеизации вот царских домов наших, а потом французы сами же перенимали манеры, было и такое в истории Европы. И Европа нам не чужда, и мы постарались сегодня, вот нас объеди... объединила этот вечер объединил нас. И подключились власти. Вот я очень благодарна управлению горосполкома молодежи и спорту под руководством Вешка Валерия Ивановича. Он предложил подключить самые такие вот выдающиеся коллективы и общественные организации. И мы нашли общий язык, будет очень интересная программа. Мы показываем славянскую часть европейскую. То есть вот э, моя структура, то есть русский центр, который я возглавляю, и созданный на базе русского центра аристократический клуб. Я сегодня попыталась э, ну, в детях вот, э, максимум возбудить чувство аристократизма и внешне, и внутренне. Они будут танцевать и танцы, и вальсы, которые к нам пришли из Европы, вот, и норвежские круговые, то есть это более народные танцы. Но выглядит это недостаточно аристократично во френчевых парах, Бабочках. Вот здесь будут и рыцарские сражения. Вот. Знаете, я очень рада, что вот структура Проскуровский посад, которая внутри Русского центра существует, молодежная, она в общем, объединила, вот в таких действиях мы всегда работаем вместе. Это и фаер-шоу, это и хранители наследия, рыцарский театр. Вот. И вот мы уже который раз, по-моему, третий или четвертый, мы вместе и по-моему это ну, большой плюс потому что мы разные направления объединяем и думаю что будет достаточно интересно 我感觉。<noise> Сегодня для нас уже стало традиционным участие в таком интересном мероприятии, которое нам близко и по духу, и по теме. То есть это как бы такая европейская идея в истории, потому что у нас исторический театр хранителей наследия называется. И мы были приглашены в числе первых, потому что уже был такой у нас опыт работы с музеями и в слобидке Шелиховской Анна Ахматовой, и здесь, в городе, в литературном музее мы выступали, и в музее города. И сейчас вот новый директор, как бы, оказался таким энтузиастом, очень таким подвижным, энергичным человеком, который полон идей, вот, и он предложил даже участие постоянное участие вот, в разных проектах вот, и тем более э, как бы, решается проблема с репетициями наш, нашего театра поскольку я вам когда-то рассказывал о том что у нас не, не было зала как бы у нас решили возможность репетировать вот а директор как бы взял нас немножко под свою крылу и значит сегодня приходила ученица Жень, Женя Евстафьева самая младшая участница нашего проекта такая самая младшая сотрудница организации хранителей наследия она изучает фехтование вот и вот мы приглашаем разных специалистов из этой области и пытаемся в наших постановках применять вот те навыки которые постигаем вот во время занятий фехтованием боя на мечах вот. и конечно было интересно еще то что Участие аристократического клуба. В общем-то, мы когда-то помогали создавать этот клуб. Вот. И ну, как бы вместе работали над созданием этого проекта, вот. который является ну, как бы таким филиалом рыцаря Христа Спасителя, который находится в Черновцах. Вот. Поэтому с Аллой Павловной у нас такие как бы, есть очень такие ну, тесные контакты. Вот, я думаю, что мы в будущем будем сотрудничать.